Советское правительство, заботясь об охране природных богатств нашей социалистической Родины, 23 сентября 1968 года приняло постановление против загрязнения Каспийского моря нефтью и сточными водами. Каспийское море обеспечивает около 90% мировой добычи осетровых. Северная часть Каспия дает около 80% общих уловов этой ценной рыбы. Каспийское море – район большого рыбоводства. В 1953 году принято правительственное решение о широком развитии на Волго-Каспии воспроизводства судака, леща, сазана, осетровых и белорыбицы. Были построены рыбоводные заводы. В 1968 году рыбоводные заводы выпустили в Каспий 49 миллионов мальков осетровых рыб. Белорыбица по своим вкусовым качествам королева лососевых. Сейчас мальков белорыбицы разводят в цехах Кизанского и Волгоградского рыбоводных заводов. Белорыбица встречается только в Каспийском море. Она уходила по Волге к своим нерестилищам в верховья рек Белой и Уфы за 3000 километров от моря. В 6-8 месяцев белорыбица ходит по кругу в бассейне, нагоняет 1000 километров и созревает для икрометания. В конце ноября белорыбица созревает, и на рыбоводных заводах приступают к искусственному оплодотворению. В этих аппаратах инкубируется икра. В 1969 году будет выпущено в Каспии около 2 миллионов мальков белорыбицы. Благодаря принятым мерам партии и правительства стадо осетровых в Каспии значительно увеличилось. Самая крупная рыба из осетровых, белуга, бывает свыше 4 метров длины и весит до 1000 килограммов. Осетр весит 15-50 килограммов. Плодовитость его колеблется от 100 тысяч до 750 тысяч перинок. Осетровые рыбы – национальное богатство нашей Родины. Но все усилия по их воспроизводству могут быть напрасными, если не предотвратить загрязнение моря. Совет министров СССР призвал все министерства и ведомства сохранить Каспийское море, самый крупный внутренний водоем страны, дающий населению высококачественную рыбу.